В связи с обострением ситуации в городе Авдеевки, отсутствием электроэнергии, начальником главка было принято решение выдвинуть в город Авдеевку сводный отряд ВНП и Покровского отдела полиции. Личный состав прибыл вчера на место, приступил к усиленному патрулированию улиц города. Развернута палатка, пункт обогрева, в связи с тем, что температура ночью понижается до минус 20 градусов. Работают группы быстрого реагирования, автопатрули, пешие патрули. Весь город перекрыт согласно дислокации. Ситуация полиции на улицах города контролируется.